Ты женщина, ты вечность, ты мгновенье, Ты вспышка звездная у неба на груди, Нет смерти у тебя и нет рождения, Лишь восхищение млечного пути. Я жинка, тобто я актриса, У меня сто осип и сто рулей. Я жинка, значит я цариця, Кохана всех земных царей. Я жінка сильна поневолі. Приймаю, що життя то боротьба. Я жінка, я слабка до болю. Я жінка, значить, я буття. Тільки слів написано про жінок, стільки рядків увіковічено у книжках та піснях. За безліч зізнань до закоханих спостерігав місяць, а скільки захоплених поглядів бачило сонце. Весна також не змогла не нагадати про представниць прекрасної статі. Ну в е, міжнародного женського дня 8 марта хочеться поздравити весь віженський колектив шахти «Дріп'ять» с праздником наступающим. В лице женщин, всех их бабушек, мам, сестер вот, пожелать хочется самое главное здоровья, мирного неба, хорошей погоды, улыбок на лице. Вот. Ну а мужчинам... в тому числі, хочеться сказати, що не забувайте, що 8 марта должно бути каждый день для женщин. Аби жінки шахти 3-5 про це не забували. Палац культури гірників сьогодні приїхав їх привітати зі святом. С чего все-таки хочет женщина? Женщина. Ну, в наше время хочется стабильности. Хочется, чтобы все были более добрее. Кончились эти войны, все, которые Непонятно, зачем идут. Ну, и чтобы дети были счастливы наши, росли в, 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 в хорошей стране. Ну, что еще хочется? Что женского счастья. Да, и, ну, счастье это само собой. считаете, женщиной быть легче, чем мужчиной? Не думаю. Хотя, я думаю, и им нелегко. Ну, как-то много чего ложится и на наши плечи. Непосредственно даже за счастье мужчины, наверное, отвечает тоже женщина. Вот. Домашний очаг, умные, здоровые детки – это тоже все на нас. Ну, не без их участия, конечно. Наверное, и приятно женщиной быть. Приятно. Внимание, быть красивой, следить за собой, чтобы обращали внимание на тебя другие люди. Женщина должна быть приблизительно как мужчина. Угу. Устойчивая, выносливая. Даже больше, честно говоря. Поддерживать мужчину в трудные минуты. Ну... Заботливая, Наверное, еще сильнее должна быть, чем мужчина Не в физическом плане, а в моральном, ну и во всем остальном Мама, а помнишь, я сделала глупую вазу? Ты сказала, ну и что, на счастье? А помнишь, ты боялась, когда уезжала? Но у меня не получилось, получилось, мама! А еще ты говорила, что ты все-таки отузнаваемый И что у меня есть ангел-хранитель Но я бы вот тогда не знала

вы мужчина женщиной быть легко в наше время я думаю тяжелее чем мужчина во много раз она хозяйка она хранительница очага и надо быть прекрасной чтобы нравилось мужчина поздравляю всех женщин комбината особенно нашей шахты с международным женским днем днем весны желаю здоровья счастья, успехов, материальных благ и мира. Потому что это самое основное, я думаю, сейчас и самое насущное. каждый мужчина старается поздравить женщин. Женщины работают у нас не на всех участках. Такие участки, как добычной, подготовительный, у них нет женщин. Вот. Тем не менее, все делают общее дело, поэтому женщин мы поздравляем всех. В процентном отношении женщин на шахте конечно гораздо меньше, чем мужчин. Вот. Но процентов, наверное, 6-7 женщин. Вот. На каких профессиях? Основные профессии это машинистки подъема, табельный учет, техники по оборудованию, аккумуляторщицы, сигналистки. Вот. вот это основные профессии, которыми занимаются женщины. Уборщицы, гардеробщицы, в общем-то, ряд профессий, которые помогают нам работать.

Готова, не трубуйся, все хорошо. Света! Светочка! Ну покажи мне мою девочку! О, классная малая! Воздищенка, да? А у меня расчет после четырех девочек! Пацаны! Да что, вы поздравляю! Она на кого похож? Да не знаю, сейчас на не двигателе. Наташа! Наташа! На... Наташа! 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 Я тебя люблю! Я тебя люблю! Мужчина! Наташа, ну, а кто, а? Что? М мальчик! Ну, не слышу, Наташа! Да мальчик! Да мальчик! Наташа, на ну а сколько, а? Ну даже ему ну, не слышу, говори громче, а? Что, что ты жинку пытаешь? Бери два ящика, не ошибешься. Карине, Карине, любовь моя, покажи наследника. Эй, что? Что? Как? Как? Двойня? Опять двойня? у вас один ребенок. не наследник, а наследница. Как наследница? А как наследница? Да что это такое? Вот объясни мне. Почему у него наследник у тебя наследник? А у меня наследница. Эй! Может, я что делаю не так? Или я не понимаю? Может, я что-то в ш -ш школе пропустил? Да не расстраивайся ты так. Да. Девочка тоже хорошо. И... Зато дом строить не надо и дерево растить. Да? Да. Девочка очень даже ничего. Вот я четыре раза на УЗИ ходил. Вот что это такое? Там сказали мальчик, там сказали мальчик. Здесь говорили мальчик. Что это а, такое? Ты хоть бы рожинку на УЗИ отвел. Эй, да вас вот все не так, как у нас. Лера! Лерочка! О, стой! Так, замри. Так, теперь бочком повернись, мужчина. Так, а так, Стоп, вы так часто фотографируете, а? Это у вас, наверное, первый ребенок, да? Да нет, ребенок у меня не первый. А вот фотоаппарат. А фотоаппарат-то первый. Эй, смотри, она мне улыбается. Да как же она тебе может улыбаться? Я чем, Маленькая Да я кроме сестру. Надежда Васильевна, еще раз ты мне наследницу вынесешь? Я тебя сам лично заставлю мне наследника рожать. Ты меня поняла? чуть это? кричите то а? А, да это, наверное, те четыре близнеца, которые родились вчера. Да, да нет, это, наверное, их отец. Да. До сих пор нарадоваться не может. Так, что это? Анна! месяц ходить. Абсолютно согласен. Роддом самое прекрасное место. А почему? Да потому что именно отсюда нам с вами улыбается будущее. <плодисменты>